Во-первых, с победой. Пара слов буквально по игре, как капитан команды. Спасибо большое. Ну ничего, бились, старались, выстояли в конце. Большой штраф такое, меньшинство тяжелое было. Ну ничего, все пацаны боролись, молодчик, вратарь подтащил, выстояли, забили. Ну и, насколько я понимаю, появилась какая-то новая традиция в команде. Вот расскажи, откуда это пришло и почему решили выбирать лучшего игрока? Ну мы подсмотрели это у нашей первой команды и решили, так сказать, последовать примеру. И также выбираем после игры лучшего игрока, так просто символично шлем. Написали там пару слов и передаем, соответственно, кто стал лучшим, по мнению ребят, получает этот шлем. Горох заслужил, отдам черепу, конечно. Пацаны, не расслабляемся, на завтра также играем, молодчик. Давай до конца доводи. Расскажи про сегодняшнего лучшего игрока. Ну, сегодня все ребята бились, там кого-то выделять, не выделять, но мы решили, что вратарь, конечно, сегодня стал лучшим игроком у нас, поэтому он получил. Какие слова сказал? Готовимся к завтрашней игре. Все молодчики. Все.